Ребятки, всем привет! Сегодня мы с вами проведем обзор металлорежущего инструмента от турецкого производителя AKKO. Сегодня вот получил через транспортную компанию вот такие вот три инструмента, вот их коробочки. Собственно говоря, начнем с вот этого инструмента. Что здесь видим? Вот название бренда, собственно говоря. Здесь у нас артикул Atom 50X XD3 880-08-05. Стоит сразу сказать, что Atom это серия данного инструмента. Это корпусное сверло 50 диаметра, рассчитано на глубину сверления в 3 диаметра. 880-08-05 это всем нам известная маркировка твердосплавных пластин Sandvik под их фирменный корпус 880. Изначально вообще для чего заказывался данный набор инструмента? У заказчика имеется пластины Sandvik. Сейчас из всем известной ситуации есть проблемы определенные с логистикой. Не получается привезти много позиций. Или же они стоят очень дорого, или же срок поставки занимает минимум 4, а то и 8-10 недель. Соответственно, данный инструмент пришел ко мне за 3 недели прямиком из Турции. Также я хотел бы сказать, что AKKO непосредственно занимается тем, что производят корпуса под брендовые твердосплавные пластины. То есть под пластины Kyocera, Sandvik, Pramit, Carloy, Искар и много-много чего другого. То есть это и корпусные фрезы, сверла, канавка, расточка и многое-многое другое. То есть изначально специализируются на том, что производят исключительно железо, потому как твердого сплава у AKKO практически нет, кроме некоторых позиций долбиков и, по-моему, зубонарезающих вставок. Честно говоря, с зубофрезеровкой, зубонарезанием я не особо знаком. Кому интересно, можете, в принципе, перейти по данному сайту от akko.com.tr и ознакомиться подробно с каталогом, понять вообще суть данного производителя. Ну что, перейдем к распаковке. Следующая у нас корпусная фреза AKKO. Артикул у нее, значит, где он? Извиняюсь, вот он. АМ90, Р390, 17D25. L150 это длина общая, Z02 это количество режущих кромок. V25 это у нас хвостовик Weldon 25 диаметра. D25 это у нас режущий диаметр 25, основной рабочий. R390, 17 это всем известные фрезерные пластины Sandvik R390.17. Переходим к распаковке. Она сама фреза корпусная. Вот такой вот у нее интересный хвостовичок на Велдоне. Две режущих кромки. По-моему, он у нас, да, без подачи СОЖ. То есть СОЖ идет наружная подача. И, собственно говоря, в комплекте у нас идет вот такой вот ключик. И, по-моему, еще где-то была резьбовая паста. Да, вот она, резьбовая паста от производителя AKKO для усиления резьбы. Ну и, наконец, вот третья наша коробочка. AFM90 R390 17 D080. А27 это у нас количество, я извиняюсь, А27 это у нас посадочный размер паза. Это насадная фреза. Z07 количество режущих граней. H обозначает то, что у данного корпуса имеется внутренняя подача СОЖ. D080 это наружный рабочий диаметр. И, соответственно, R390.17 говорят нам о том, что в данном корпусе применяются пластинки Sandvik 390-17. Переходим к распаковке. Вот такая вот интересная у нас здесь корпусная фреза. По традиции имеется ключик. Имеется резьбовая паста. И, собственно говоря, что-то здесь у нас еще. Прям интересно посмотреть, что это. Ну это, в принципе, защищенный винт заглушка. Да, все правильно. Это он и есть. Не будем его доставать.
Собственно говоря, фреза имеет вот такой вот вид. Много слышал о том, что кто пробовал Акко, мало, конечно, кто знаком с этим инструментом, но вот не так давно один человек сказал мне, что ему как бы корпуса Акко не понравились, потому что где-то в каких-то позициях были неправильно выполнены посадочные размеры, ошибки по углам, и, соответственно, пластины могли где-то становиться с зазором, либо же наоборот выпирать. Не знаю, собственно говоря, как бы никогда у меня нареканий на данный инструмент не было. Вам хочу сказать спасибо за внимание. Если данный ролик выйдет без обзора у конечного заказчика его работы, как мы будем ставить пластины, собственно говоря, отрабатывать его на ЧПУ оборудовании, ну, соответственно, заказчик решил, значит, забрать его самовывозом. Так что, ребятки, увидимся с вами. Всем спасибо.